читаю стихи. Брянск, Иван, 9 лет. Натали Бочарова. Как хорошо жить без войны. Как хорошо жить без войны. А деды наш не дожил. Победный не узнав весны, свои головушки сложили. Сложили их, чтоб мы с тобой могли спокойно жить на свете. Чтоб пел нам ласково прибой и обдувал прохладой ветер. Чтоб каждый год свела весна и мы о будущем мечтали. Чтоб жизнь любви была полна и наши дети вырастали. Чтоб день с улыбкой встречали, мы были радости полны. И чтобы все вокруг узнали, как хорошо жить без войны.